Срочные новости. К нам в руки попала надежная информация из достоверных источников, что политический деятель Владимир Вольфович Жириновский находится в критическом состоянии. Вчера утром Жириновский жаловался своему личному врачу на головные боли и затрудненное дыхание, но это не было удивлением, так как в силу своего возраста у нашего народного любимца Владимира Вольфовича такое происходит регулярно. Но к вечеру политическому деятелю стало еще хуже. В тот же час вызвали лучших специалистов Москвы, которые понятия не имели, в чем проблема, почему руководителю партии ЛДПР очень плохо. Ночью Жириновского отвезли в частную больницу Владимира Путина, чтобы максимально быстро обеспечить больному все необходимые препараты и комфорт. Сейчас Жириновский находится в реанимации, и врачи понятия не имеют, с чем конкретно это связано. Вот такая у нас российская медицина, что является уже привычным. Также специалисты хотят отправить Владимира Вольфовича на лечение за границей в ближайшие дни, чтобы состояние политика не ухудшилось еще больше. Неужели в России настолько плохая медицина, что даже одних из самых главных людей нашего государства не могут обеспечить нужными средствами для скорейшего выздоровления? Данная информация нам попала из иностранных источников, в свою очередь они узнали о данном случае через сами же больницы, так как наши власти обращались непосредственно к медицинским центрам Германии, что подлежало быстрой огласке. Для подтверждения такой информации нам пришлось обратиться в несколько источников, чтобы убедиться в ее достоверности. В свою же очередь все рассматриваемые источники подтвердили данный случай. Нам же не стоит ожидать какой-либо информации с федеральных каналов и других государственных СМИ. Уже и не припомнить, когда из наших источников можно было узнать правдивую актуальную информацию. Неужели закончилась эра Жириновского? Столько лет быть в политической структуре и так закончить. Скорее всего, после поправки Владимир Вольфович отойдет от всех дел и просто займется собой, своим здоровьем, это в лучшем случае. Даже не верится, что мы не увидим на федеральных каналах нашего любимого весельчака и юмориста, его скандальные разговоры и претензии к власти, хотя все мы знаем, что у Жириновского есть и свои скелеты в шкафу. И как все легко решается через сауну или баньку. Если говорить о всей его политической карьере, то в свои первые годы у власти Жириновский был сильным и добросовестным политиком, оппозиционером и устойчивой личностью, но с годами, как и большинство, он просто вцепился в свое место и также пассивно начал работать на благо страны. Деньги контролируют весь мир, Жириновский актер, которому нужны лишь слава и деньги. На протяжении 20 лет он своими высказываниями заставляет обращать на себя внимание. Да что уж говорить, Путин тоже начинал за здравие, но все мы знаем, что сейчас происходит в стране. Также нам известно, что Путин сильно переживает за здоровье Владимира Вольфовича, а также он сказал, что сам оплатит весь курс лечения Жириновского. Вот еще один пример, что Путина волнует только личное окружение, он сделает все, чтобы не появлялось новых лиц в составе политической власти, чтобы никак не потерять свое господство. А пока страна голодает, боится и надеется, что в будущем не будет хуже, чем сейчас, хотя куда хуже. Также каждый задается вопросом, а кто будет вместо Жириновского, исполнять роль клоуна нужно всегда, так работает наша система. Жириновский, как один из самых необычных личностей, в нашей политике заставляет людей отвести взгляд от реальных проблем в стране на свое поведение, заставляя их обсуждать его образ. Напишите в комментариях свое мнение. Хотя даже если Жириновский поправится, то нельзя исключать, что он опять возьмется за дело и будет радовать нас своим инфантильным поведением и скандальными заявлениями. Сложно представить Россию без Путина, Жириновского, Соловьева и остальных. Настолько наши политические деятели вцепились за свои места, что их отставка или уход будет казаться для нас полнейшим чудом. А ведь за пределами нашей страны такого нет и быть не может. Что тут говорить о нашей демократичности и регулярной сменяемости? Все было и так понятно после поправок в Конституции. Перемен можно не ждать, если только своевременных, все мы люди и всех нас ждет конец, никто не исключение, если только Путин. Желаем Жириновскому скорейшего выздоровления, ведь все мы хотим еще посмеяться над его выступлениями и маразмом в определенных случаях. К сожалению, как политик Владимир Вольфович уже давно потерялся и никогда не сможет реабилитироваться, но он не один такой, он просто частичка одной большой иерархической системы, которую невозможно разрушить, на данный момент уже точно. Просим вас подписаться на канал и поставить лайк. Мы это делаем ради вас.